Это аккумулятор, купленный отдельно На Алиэкспресс Мы видим, что Найдены спутники Аппаратура работает нормально То есть как бы Проблем у него не должно быть Но когда мы стартуем Аккумулятор не вытягивает по емкости И один и второй То есть у меня два таких аккумулятора Купленных отдельно и по заявленной емкости они должно работать нормально вот но ну мы стартуем тут же возникает разряд вот и он садится он пытается сесть вот я ему я ему не даю садиться он пытается сесть ближе подойди немножко ничего страшного, но вопрос в том, что просто его нельзя. Этот аккумулятор один и второй нельзя использовать. Все. Как только он сел, нагрузка выравнивается и зеленая лампочка продолжает гореть.